Здравствуйте, друзья! Сейчас в интернете частенько попадается информация о том, что если у вас появилась загрудинная сердечная боль, то нужно сильно покашлять, и это якобы спасет вас от надвигающегося инфаркта. Это вранье. Кашель никак не связан с сердцем. Если вы покашляли и боль прошла, значит это не сердечная боль. Сильный кашель не увеличивает приток кислорода к сосудам сердца, а значит никак не может предотвратить сердечные проблемы. Если у вас боль давящая, сжимающая за грудиной, нарастающая более 5-10 минут, усиливающаяся при физической нагрузке, нужно сесть или лечь, если вы дома, успокоиться, принять таблетку аспирина, если она у вас есть в аптечке, таблетку нитроглицерина или нитроспрея и вызвать неотложную помощь. Помните об этом, а кашель здесь совсем ни при чем. Спасибо.